знаем, но не знаем, какой же уникальный состав входит в это дерево. Сегодня в азбуке трав будет сосны почки. Мы все знаем, что сосна и ее почки лучше собирать ранней весной, правда, когда они набухшие, молодые, сочные. И знаем, но не знаем, какой же уникальный состав входит в это дерево. Они содержат до 6% эфирного масла. Также пенен входит, борнилацетат, который имеет соединение антисептическое и мукалтическое потенциал соединения, смолистые кислоты, танины и растительные фитонциды. Очень много имеет компонентов, которые обладают и обезвреживает возбудители болезней, повышает местный иммунитет, устраняет симптомы воспаления. Подходит для взрослых и детей от 14 лет, можно уже принимать. Если вы страдаете от бронхита, изнурительный кашель, пневмония или другие заболевания дыхательной системы, сопровождающиеся кашлем, ангиной, ларингитом или трахеитом, попробуйте почки сосны. Вещества, входящие в состав средства, стимулируют секреторную активность слизистой верхней дыхательной пути. Лечебные свойства почки очень уникальны. За счет комплекса летучих соединений почки разжижают вязкий бронхиальный секрет и облегчают его выведение, поэтому выступает натуральным отхаркивающим средством. Смолистые кислоты и фитонциды подавляют рост бактерий и грибков, защищают слизистые и вторичные инфекции. Антиоксиданты в сочетании с флавоноидами уменьшают капиллярную проницаемость и проявляют умеренный противовоспалительный эффект, что полезно при хронических артритах и дерматитах. Фитохимические исследования показывают спазмолитическое влияние экстрактов почек на гладкую мускулатуру бронхов, улучшает проходимость дыхательных путей. Мочегонный компонент легкие, связанный с присутствием калия и органических кислот, что способствует выведению лишней жидкости и токсинов.